Бізнесмени називають його артистом, а артисти-бізнесменом, і це не дивно, адже свого часу, будучи звичайним цирковим артистом, він впромігся створити найбільший в Україні цирк Шапіто. Знайомтесь, директор цирку Микола Кобзов сьогодні у програмі Ранок зі звірям. Одразу питання з зненацька. Е, у якому віці ви зрозуміли, що ви любите цирк? Знаєте, мене такой к якщо якому дитині задати, він вам відветить, що він його всю життя любив і э, родився любить цирк. Потому что, наверное, любой ребенок, не знаю, 99% наверное, процентов детей любят цирк. И я не отличался ни от кого. Я просто любил э, зрелище, любил цирк, любил акробатов, гимнастов. Вот. Поэтому, э, наверное, я родился с этим, с любовью к цирку. А вы уже с детства мечтали работать в церкву? Это такая была история, наверное, случайностей. Знаете, когда кто-то приходит к тебе домой, в данной ситуации это мой двоюродный брат сказал о том, что он свою племянницу отвел в цирковую студию. И это он не мне говорил, а говорил моей маме. Я просто в синей комнате это услышал и прибегаю, говорю, как церковную студию, а там можно мне записаться? А там все можно записаться. Вот я взял вместе с ним, поехал, записался в цирковую студию, мне было 9 лет. Вот так я начал свою цирковую карьеру. Я знаю, что одним из ваших интересов в детстве был футбол. Я очень был таким мальчиком, наверное, спортивным. Я интересовался очень многими видами спорта, теннисным, настольным теннисом. Я э, боксом занимался, занимался карате, занимался э, судомодельным. Это не совсем спорт, но, как, тем не менее, у меня очень много... Э, я искал, знаете, как, как любой, наверное, мальчик, он себя ищет. Я ходил одновременно на четыре кружка. В целом я посчитал, я посчитал 15 кружков. Ну, в, в разное время, разные, да. Танцами занимался. Я единственный мальчик в школе, кто был среди девочек танцор. Вот, потому что мальчики, как правило, в наше время в случае, это было не модно мальчикам танцевать. И я хочу сказать: что когда стал выбор выбирать между боксом, футболом и э, цирковой студией, мне отец сказал, что у нас нет времени, у нас много хозяйства, у нас было 400 курей у нас было 6 свиней, у нас было 4 гектара земли. Все это нужно было работать обрабатывать. Понятное дело, у меня все меньше и меньше времени было для посещения студии. Я выбрал футбол и э, цирковую студию. Потом время опять становилось меньше, и мне нужно было выбрать либо цирковая студия, либо футбол. И вот здесь, конечно, был очень сложный такой период в моей жизни, и я выбрал цирковую студию. Я так разумею, что вам доводилось дуже до ну много працювать. Так. Дело в том, что, понимаете, как у меня отец сам с села, и когда мы даже э, жили в городе, город Никополь, он все сделал так, кому-то мы живем не в городе, а ну, как бы в селе. И причем я даже больше скажу, в нашем селе, откуда я родом, столько хозяйства не было, сколько он сделал в этом городе. Поэтому э, Папа просто, я не знаю, что он там, он такой был, знаете, в советское время такой, да, куркуль, можно сказать, да, там, бизнесмен, вот, мы покупали, получается, этих курей, выращивали их, я знаю, там, 6 месяцев, потом э, мы их продавали на рынках, и свиней так же самое, и корову, и, то есть, ну, все-все, Постоянно картошка, мы к бабушке ездили картошку закапывать, выкапывать постоянно. Ну, в общем, постоянно была хозяйство, мы были хозяйственники. Я всегда говорил своей супруге, я не осталась без куска хлеба, я родился на земле, поэтому могу заняться землей и, и, и буду себя обеспечивать, и, и, и свою семью. Я часто говорю своему отцу, спасибо большое за то, что ты приучил меня к труду. У нас часто говорят, что нельзя, чтобы дети так много работали. На самом деле я сторонник того, чтобы нужно, чтобы дети много работали. Потому что чем больше они работают в детстве, потом, когда они вырастают, им все намного легче дается в жизни. Потому что э, в жизни не нужно так много потом работать, как, как вот мы работали в детстве. Я когда с 15 лет начал заниматься цирком, сказать честно, у меня столько было желания много сделать, а столько работы не было. Я ездил с администраторами клеить афиши, я помогал водителям менять колеса, я помогал там ремонтировать какой-то транспорт, я, я, бегал по ш... То есть я, я искал себе работу, потому что моя занятость в Внутренняя, да, которая была в детстве, да, она настолько была активна, что мне нужно было куда-то себе деть. И вот это вот благодаря этому я начал познавать другие вещи в цирке, которые а, рядовому артисту не даны, да, там организационные. Ваш батько случайно даже хотел, чтобы вы стали трактористом, машинистом, да? Это так? Да. Я поступал в восемьдесят девятом году в училище, называется сейчас это уже академия, вот. Раньше назывался цирковое училище. И не поступил 89 й год, и я приехал домой, понятное дело, разбитый весь, и он так, это Та, не переживает. Ну. Ну, не получилось из себя артиста. Но тракториста я себе хорошего сделаю. И устроил меня в училище машинист тракторист широкого профиля, где я проучился месяц, а потом все-таки, опять же, да, там, по какой-то непонятной для меня стечении обстоятельств приехал э, представитель северо цирка, вот, покупать обезьяну в нашем городе. Как-то там появилась эта обезьяна, там цыгане были, да, и продавали обезьяну. Он приехал с Северной Осетии в Никополь, и э, зашел в цирковую студию, звонит руководитель, говорит, слушай, здесь хороший журналер, вот я на него сейчас стою, смотрю, нам нужен журналер? Она говорит, да, бери. Вот он ко мне подходит и говорит мне, ты хочешь в цирке работать? Я говорю, дядь, идите еще. Ну, я думал, что это шутка какая-то, знаете, вот такая шутка на уровне моего руководителя, потому что мой руководитель, ну, такой сам был шутник, а потом уже руководитель подошел, говорит, да, в действительности это представитель советского цирка, если ты хочешь работать, только нужно сегодня вечером уже выезжать, а мне 15 лет. Я прибегаю домой к папе и говорю: "Папа, у тебя есть выбор: либо ты меня отпускаешь, либо я сбегаю и все равно уеду". Он мне дал деньги на обратную дорогу, и я уехал. Ты Ниши, тато. Теж втянулся. У Я лестец. втянул, да, когда ага. я начал уже стал руководителем, мне нужна была помощь такая, ну как бы кому я доверяю, потому что очень, ну, когда ты становишься руководителем, да, то есть должны быть доверенные люди. Я там потянул и и свою сестру старшую, и отца и Александра Ивановича, моего дядя. То есть я начал из всех тех, кто старше меня, делать из них цирковых. И потом уже, да, папа стал директором цирка, моя сестра старшая стала директором цирка. Александр Иванович Кобзов стал директором цирковой спилки Кобзова. То есть, ну, в общем, все начали заниматься цирком в моей семье. Поэтому, когда говорят, у вас, наверное, династия, я говорю, да, но удивительно, что началось это с младшего, а не со старшего. То есть вы стали основником цирковой династии Кобзов? Да. познакомился с вашей дружиной? Мы работали в одном коллективе, познакомились. Ну, это такая, ничего такого романтического, что-то такого нет, просто вот так сложилась судьба, судьба. Мы до этого уже друга знали, как-то там познакомились мельком, в буквальном смысле, да, вот, и не понравились друг очень сильно не понравились, да, потому что она такая была, ну, она кивлянка я с провинции, понятное дело, что я там, говорю, Тут киевляне, все девки, говорю, борзевшие. Она говорит, ты провинциал. Ну, такой у нас. Обмен был в бизнесе не очень хороший. А потом так сложилось, что где-то через год или два года мы в одном коллективе работали и уже начали романтические отношения. И все. Ваша дружина Марина, она тоже? Она цирковая. Она работала эквилибр на руках. ну Потом она работала и и бухгалтером, и кем только ей пришлось с одной мной уже не работать. Вот. Но ну, основная его профессия, да, она эквилибрист. Она, она, закончила эстрадовскую академию. Вы маете двух да. донек. Чем они занимаются? Старшая сейчас в цирке работает. Работает сейчас трансформацию и готовит телевизионный аттракцион. Младшая учится на экономиста. Вот, К цирку пока ни, ну, ни, ни, с чем не связано, потому что говорит, что хочет пойти в сторону менеджмента. Но это тоже нужно. Тому що цирку не вистачає часто управління: на сьогоднішній день у вас в Україні є конкуренти? К сожалению, нету. Нету, потому что э, вся конкуренция, которая могла бы быть, они э, по какой-то причине выбрали путь на меньшее сопротивление меньшими силами, маленькие цирки, по 12 коллектива, там по 20. Как бы и все. Да, это ну, низкопробные, к сожалению, шоу, которые больше отталкивают от цирка, чем к нему привлекают. Вот, поэтому конкуренции у нас нету. Мы являемся лидерами сейчас, да, там в данной, э, в данной области. Вот, и э, даже я не повысь Шепетова. Мы самые большие на постсоветском пространстве из всех церков Шепетова. И в этом году нам даже дали нас занести в книгу рекордов как самый большой цирк Украины. Ну, я вас вітаю з цим да. досягненням. А ви кажете, на жаль, конкурентів немає. Чому на жаль? Вы понимаете, когда есть конкуренция, хочется ее побеждать, хочется дальше идти. А мне приходится конкурентов выдумывать, где-то там э, брать и, там европейский цирк, тот же канадский цирк, да там Дюссалей, тот же там еще какой-то там европейский цирк, там какой-то кни, там, там ранкали. То есть я себе вот оттуда беру э, цирки, чтобы за ними идти. Поэтому были бы здесь ближе, мне было бы интереснее, там, он что-то придумал, я что-то придумал, он что-то придумал, я что-то придумал, понимаете? Вы говорили про иноземные церкви. Вы считаете, что сами они могут быть э, э, взерцем того, каким должен быть настоящий цирк? Ну, почему нет? Я говорю о том, что просто они нас нет конкурентов. О, они, они многому и у меня сейчас учатся. Они приезжают на фестиваль и говорят, ты, а это как сделал, а здесь ты как это сделал, а это как сделал. Поэтому тут такое дело. На сегодняшний день, на вашу думку, какие цирки цирков можно назвать вот справжними профессионалами? Ой, вы знаете, их очень много. Ну, один из самых популярных, конечно, это цирк Дюссалей, да, который действительно действительности поражает своими масштабами. У них очень большие цирки, очень хорошие шоу, очень дорогие шоу, как в стационарных, так и в передвижных цирках. Вот. Конечно же, есть такой в Германии цирк Ранкали, в... в Швейцарии цирк Кни в Во Франции цирк Алексис Грюста. Вообще, на самом деле, много я видел цирков разных, да, там тоже Буглеон цирк. То есть очень много для меня показателей цирка, которые не только как шоу, да, а как и в целом, вот взять, например, там сиденья, там комфорт, чтобы зрители были, ну вот, да, там в какой-то определенной атмосфере, для того, чтобы был отдых насыщенным. И здесь, наверное, европейские цирки лидируют по программе, конечно, да. Очень все европейские цирки имеют украинских артистов. Чтобы быть там лидером, нужно иметь украинских артистов в своей программе. И потом ты в Европе лидер, да. Наши артисты очень-очень талантливые. И, наверное, их... Мы конкурируем, конечно, Украина, Россия и Китай. Вот три таких страны, которые очень мощно идут по цирковой отрасли и борются за первые места, за вторые на этих фестивалях. Надо просто уметь видеть, куда расти, и все. А нашему цирку еще есть куда расти. А учему? во всем. Это и в, в быту. Но тут еще тоже такое, понимаете, быт. Мы единственный цирк, кто там в, в, возит с собой стиральные машины, и, и там и туалеты, и души для персонала, и кухни для персонала, и все. Но мы часто сталкиваемся с проблемами площадок, все на площадке не, не сделаны канализации, не сделаны выводы, там под воду. Нам очень сложно подключаться. У нас система бюрократическая, чтобы подключиться, нужно миллион бумажек, то есть это очень все сложно. Поэтому там у них чуть проще, у них есть площадка для цирка, да, там все, выводы есть, приходит человек с такими показателями, чек тебя пробил, ты заплатил, ты подсоединился, все. Пять минут ты подсоединился ко всем коммуникациям. У нас же с этим очень большая проблема. Нам нужно пять человек именно в штате, для того, чтобы они подписывали бумаги наперед, чтобы мы подсоединились к местным коммуникациям. Ну, это такое, это часть нашей жизни, поэтому мы это тоже уже перебороли. Мне завжди було цікаво, яким чином відбувається набір трупи до цирку. Тому що в анекдотах так кажуть, а приходить музик, Открывает свою вализу, да. а там оркестр мышей играет. Да. А в загале это происходит? На самом деле примерно так и называется. То есть э, звонят артисты, У нас же мир очень такой узкий, да, и директоров цирков, которые прокачивают успешных прокатчиков, э, артистов, очень мало, да, поэтому звонят артисты, здравствуйте, мы сделали такой-то номер, можно приехать показаться, они показываются, и мы их берем на работу, назначаем зарплату определенную, да, в зависимости от уровня номера, и все. То есть, ну вот, в принципе, вот так, вот так и происходит, как вы говорите. У вас складываются отношения с педлягнами? Меня уважают. Уважают как человека, который прошел все этапы цирковой деятельности. То есть я не принадлежу тем руководителям, которые просто пришел и стал руководителем, да? Я был всем в цирке, да? Вот, а потом я стал руководителем. Поэтому. С одной стороны, со мной сложно разговаривать, когда кто-то начинает рассказывать про ремонт транспорта, что-то мне говорит, я знаю, как это делается, или там про свет, или про звук, или про униформу, или еще про что-то. Ну, то есть я могу сделать все в цирке своими руками, и здесь это мое большое преимущество. С другой стороны, со мной легко, потому что мне легко объяснить что-то, я очень быстро понимаю, что это в действительности нужно, и это нужно делать. Я думаю, що в роботі будь-якого цирку є дуже багато якихось гарних кумедних смішних випадків. Ви пам'ятаєте якісь такі випадки, які були пов'язані із вашим цирку? У Нас була одна такая клоунская реприза, да, где выходил а, клоун, но он не клоун, он там обыкновенно одетый, в робе электрика, на мачту ставил лестницу, залазил на эту лестницу, кому-то там что-то там, идет какое-то действие в манеже, да, а в этот момент он ставит лестницу, и якобы его начинают бить током, знаешь, ну, вот, и вот он, вот он трясется, ну, все смеются, все хорошо было, но один раз он становится на лестницу, его начинает бить током, мужчина подскакивает, и как в он подумал, что его действительно себе током. И он его ударил, тот упал, сломал себе руку. В общем, вот так вот закончилось смешно. Из михи Да, и смехи Поэтому иногда, когда наши артисты играют, они так естественно играют, что люди думают, что их действительно бьет током. И им становится не смешно, они бегут на выручку. Много историй у нас. С, с животными смешных, когда, допустим, один, сама, один раз у нас вели обезьяну, и проезжала мимо машина, и у нее колесо взорвалось. И резкий такой звук, она резко дернулась, и дрессировщик не удержал поводок, да, и она побежала, ну, испугалась. Выходит ведущий в манеж и говорит, извините, пожалуйста, уважаемые зрители, так и так у нас сбежала обезьяна, если можно. И вот тысячи человек в зале вышли и начали искать обезьяну. Вы не поверите, нашли. Она, она, она сидела на этом на дереве. Да, вот, то есть, вот такая была ситуация. Ну, очень, очень много таких смешных вещей, которые можно долго рассказывать. И хочу перейти до более серьезных вещей. Меня интересует, в каком состоянии сейчас находится украинский цирк. Я не знаю, как в государственных компаниях. Я знаю, что в частных цирках сложно, сложно с тем, что очень часто меняются законы, меняются какие-то правила игры, меняются какие-то такие, знаете, нет, то, есть, ну, то, то, что сейчас вообще у нас делается, да, там мы в одну сторону поехали, там что-то произошло, другую, Украина чуть обрезалась, нам у нас гастроли, ну, то есть все все ломается, сложно. К нам люди ходят, конечно, да, но билет обесценился за счет, э, за счет того, что он остался той же цены. Но поскольку все подорожало, то билет обесценился. Очень подорожали корма, очень подорожала электроэнергия, очень подорожала, ну, в общем, все очень сильно подорожало. Вот, поэтому расходы у нас поднялись очень, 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 очень серьезно. У нас поднялись расходы на 70%. Если у нас один переезд поднялся в 300 тысяч гривен, то сейчас он находится где-то около 500 тысяч гривен. То есть, потому что дизель подорожал. Ну вот все вокруг просто настолько дорожает, что мы. билета мы не можем поднять в цене, потому что у людей больше денег не стало и мы их даже опускаем. Мы на 20-30 на гривен опускаем цены билетов. Вот. И вот эта разница да, там между ценой билетов и расходами, она, конечно, заставляет очень сильно, так, знаете, мы так мимо так протискиваемся, знаете, вот, чтобы сводить концы с концами. Но знаем, что это, это какой-то такой период времени. Самое главное, чтобы был в зале, сказать честно. Когда зрители в зале, душа греется сама по себе, и энергетика наполняется, и мы идем, идем вперед, и все. 99-й рік. Ви створюєте перший власний цирк. Після нього з'явився другий, третій і пішло-поїхало. Навіщо було робити так багато цирків? Ви знаєте, це, мабуть, було вже. Я навіть не можу на питання. Я зробив один цирк. который сам провозил полтора года. Сделал там очень хорошую инфраструктуру, сделал там хороший менеджмент, сделал так, что этот цирк уже мог жить без меня, как управленца. И э, я решил построить еще цирк э, один для э, своих родственников а потом еще для одного родственника, а потом... И как-то оно все так, знаете, закружилось, понесло. Я даже не мог понять, зачем уже так много. Потому что на самом деле, когда я стала 15, уже стало все не очень хорошо. Я уже потерял контроль определенный, да. И сейчас цирки являются собственностью директоров, но являются, опять же, членами циркового союза Кобзов. Вот. Они разлетелись, как пташки, знаете, говорят. Вот. И я перешел сразу на большие формы. Цирка. И понял одну вещь, что иногда лучше быть директором большого, мощного, красивого цирка, которым гордится вся страна, чем 15 маленьких цирков. Цирки строились, наверное, потому что мне это получалось. Как и все остальное, я в жизни делаю. Да? Мне говорят, а зачем вы сделали музей цирка? Я говорю, ну я не знаю, потому что я внутри понял, что я могу это сделать. И если я это не сделаю, я буду жалеть. Чтобы ни о чем не жалеть в жизни, ты должен делать то, Що зараз ти способен зробити? Я нічого не розумію в цирковому бізнесі. Утім, я розумію, що для того, щоб створити цирк, потрібно так. чимало коштів. Де брали ці кошти? Ну э, перший цирк я надовжив повністю. Всі гроші були у всіх. И причем и у плохих ребят одалживал под проценты, и у знакомых, у друзей одалживал. Второй цирк э, я уже строил частично за свои деньги, а частично за деньги, которые тоже уже одалживал только у тех артистов, которые со мной работали. Я какие-то деньги зарабатывал, а мои проекты всегда были гораздо больше стоимостью, чем те деньги, которые я зарабатывал. Да? И у меня постоянно нехватка в каких-то средствах была. Да? И вот даже сейчас, вроде бы, казалось бы, да, мы зарабатываем деньги, но у меня постоянно есть какие-то проекты, которые, опять же, хотят, им нужно больше денег, чем опять мы зарабатываем. Но благодаря этому, наверное, есть какой-то рост, благодаря этому цирк обзов есть цирк обзов, что мы не вынимаем, а берем деньги, опять же, ложим в этот же цирк. На данный момент, где с большего проходит ваша гастрольная деятельность? Ну, по всей территории Украины. Вот. Сейчас один из цирков у нас в Одессе, второй в Николаеве. А крем Украины? Но у нас, понимаете, как смотрите, у нас очень много гастролей проходит в Европе. Но не гастролей цирков, а гастролей артистов или маленьких групп наших артистов, понимаете? То есть это можно назвать тоже гастролями. Сам артист, манеж, публіка, овації. Ви не сумуєте за тими часами? Ви знаєте, я раніше просто був акробатом. І в одному номері був я. Але зараз в кожному номері моєго шоу є я. То есть все шоу – это я. Поэтому я не скучаю, потому что я создаю все шоу, я создаю весь цирк, я создаю всю энергетику и всю структуру, которая окружает моих зрителей. Поэтому в каждом движении, даже в каждом стульчике есть частичка меня, понимаете? Поэтому особо не скучаю, сказать честно, потому что я реализовываюсь так же, как реализовывался творческий. Вот, Я меня... спевал Фредди Меркьюри, шоу must go on. Да, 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 да совершенно верно. А что вы вважаете своим наибольшим достижением за те руки? Знаете, самым большим достижение в моей жизни ⁇ это то, что э, у нас получилось выйти на международную арену, э, завоевать признание все-таки мира о том, что есть циркообзов. Я являюсь членом международного жюри в каждой стране мира проходит фестиваль, где меня приглашают как представитель от Украины. Ну и, конечно же, самым большим достижением это является фестиваль «Золотой Дрюк Кобзо», потому что это первый, единственный фестиваль международный, когда съезжаются лучшие из лучших со всего мира. У вас есть мрия? Мечта у меня сделать Український цирк, самим з'ясним цирком в мірі, знаєте, мені здається, що у нашому житті забагато клоунів і замало цирків. Я бажаю, щоб клоуни в нашому житті траплялися лише на циркових аренах. З вами була програма Ранок зі звірівом». І сьогодні моїм співбесідником став Володар 15-ти цирків Микола Кобзов. Дякую за участь Дякую. у програмі. Побачимось! Побачимось.